Луганске наконец-то на 4 февраля выпал снег. Хоть и немного, сантиметров 10 где-то осадков, но все равно не знаю, радоваться этому или нет. Как вы видите, на дорогах и тротуарах слякоть, и это довольно-таки неприятно, особенно если промокнут ноги. А так в целом, ну, зима скоро закончится, скоро придет весна, чего я очень-очень жду.